Ширин и Михин Бану, почести Шапуру. Письмо печали, словословием стань тому, кто, взяв перо творения в длань, навел на гладь вселенной свой узор, узор нетленный рек, долин и гор. Кто молнией любви сверкнул, и так мир расстелил с тех пор на свет и мрак. Он создал силу, имя ей любовь, ей, как судьбе своей, не прикословь. И кто ее печатью заклеймен, скитаться словно атом обречен. Свою отчизну должен он забыть и горькое вино чужбины пить. И если на чужбине кров найдет, то скоро целый мир врагов найдет. Но если друг ему в награду дан, то не страшны ему враги всех стран. Он похитительницу сердец в письме утешен будет наконец. Да, горный кряж страданий сплошь в гранит, из края в край до силы превратит, а лук любви в пустыне мук и бед, влюбленным из нее исхода нет. Такие мысли, изложив сперва, во славу силу любви и божества, он словно одержимый весь дрожал и пламенную повесть продолжал. Все озаряющему свету дня послание от дымного огня, от терния пустыни грозе. Нет, терновник кипарису шлет привет. Из преисподней ада в высший рай письмо Вархата Пери прочитай. Клянусь душой загубленной своей, тебя назвать возлюбленной своей сердечным словом, милая, и то назвать я не осмелюсь ни за что. Да, я прослал безумцем, признаюсь, с безумием прочен у любви союз, но Пери луналикая сама свела меня несчастного с ума. И если б я, помешанный в бреду, сказал такое слово на беду, то да, проститься заблуждение мне, есть как безумцу снисхождение мне. Да, я Меньшнун, а ты моя Лейли, моя недостижимая Лейли. Мне был приказ Лейли, и я пишу заочно, перед ней в пыли пишу. Ей, как Меньшнун, всю душу залью, всю боль разлуки, муку всю мою. Не обо мне, однако, будет речь. Нет, о твоих собаках будет речь. Как им живется, сыты ли они, в покое ли, в тоске ли проводят дни. Глубокой ночью сон тревожит твой, собравшись в круг и поднимая вой. О чем они так долго воют все? Не обо мне ль, пропавшем в жалком псе? Когда ворча бросаются на кость, какой мечтой себя приводит в злость. Не хочется ли полакомиться им, костлявым телом, высохшим моим? Когда вдолбленный камень бьются лбом, чтоб вылезать глоток похлебки в нем, то знают ли, какие камни тут по темени меня все время бьют? Лакая воду, хоть один ли пес поток моих соленых вспомнит слез. Когда на цепи их сажает псарь, не мнится ли им, что он иранский царь? В ошейниках, спеша к себе домой, не думают ли про ошейник мой?
Собачий вопль их не унимай, не о моей судьбе ль их злобный лай. О, если б на ночь вместе с ними мог склонить я голову на твой порог. Мне там дороже всех была одна, была, как я, измучена, больна, и словно бы стыдясь других собак, на морду ужас свешивала так, что покрывалом из больших ушей скрывала морду от чужих очей. Весь выпирал ее спинной хребет, подобный узловатой нити бед. Не только защищаться не могла, свой хвост она едва уж волокла. Была она вся в язвах, и ее терзали мухи, словно воронье. Ей от коросты, от увечных ран, мне мука суждена сердечных ран. Быть может, и неведомо тебе, она была так предана тебе, ни на кого не поднимала глаз, но 4 ей мало было глаз. Когда ты проходила через двор, ей подарив случайный беглый взор, хоть в этом с ней соревновались мы, друзьями все же оставались мы. Чем больше был, чем дольше был я с ней, тем обнаруживал я все ясней в ней свойства человечности. Поверь, что человечности не чужды зверь. Была она великодушна. Да, переступив порог твой иногда, в своей собачьей радости она ко мне бывала жалости полна. Так иногда при виде бедняка у богача раскроется рука. Нет, мы дружили, помню, и не раз я плачу, слезы у нее из глаз. Что с ней теперь? Я мысли не снесу, что так же тяжко ей, как мне здесь, псу. Все так же носит в сердце, как недуг, воспоминания обо мне, мой друг. Ах, может ли она в себе найти остаток сил на твой порог всползти? А если хватит сил, о Боже, пусть поймет она мою собачью грусть. Но беспокоюсь о ее судьбе, осмелюсь ли спросить я тебе, когда свое писала ты письмо, из жемчугов низала ты письмо, и столько чистых, звонких в нем монет, чистейших чувств, что им и счета нет. Но чем отвечу я на это все? Вот сердце звонкая монета, все. А сердцем я пожертвовать готов за буковку твоих бесценных слов. Ты пишешь, как страдаешь за меня, жжет эта весть меня сильнее огня. Пусть 1000 умрут, подобных мне, мы прах, о чем скорбеть моей луне? Ты пишешь, что в страданиях закалясь, живешь, судьбы ударов не боясь, что ты окрепла в горе, что с горой ты справиться могла бы, как герой. А я какой же подвиг совершу, когда уже едва-едва дышу? Я слабосильный, жалкий муравей, в моих глазах кусок веревки змей. Дорожный камень для меня гора, о мощь моя, прошла твоя пора. Могуч я лишь мечтанием о тебе, душа сыта страданием по тебе. Но сколько б сил в любви не черпал я, дракона превращает в муравья такая страсть. И если будет он растоптан ею,
закон. Другая весть от луналикой мне, из-за ее большой любви ко мне, ее страна и трон, и весь народ в руках врага. И что не счесть невзгод, что в крепости в горах заточены, и вы с Мехинбану обречены. Как тяжко сердцу унять таким словам, чем вас утешить, чем помочь мне вам? Ни силы я, ни отваги не найду, но слово на бумаге я найду. Когда судьба обрушит свой кулак, ты перед ней покорной жертвой ляг. Я знаю, как угнетена страна, которая врагом покорена. Я знаю участь подданных твоих. Сочти меня ничтожнейшим из них. Те бедствия, что грозный небосвод обрушил на тебя, на твой народ, столь велики, что не могу дерзнуть сказать, что я страдал когда-нибудь. Но если скажешь по делам ему, а нам возмездие неба почему, то жертва искупления хоть сейчас. Душа моя готова стать за вас. Кто я и что в твоих глазах теперь? Я на твоем пути лишь прах теперь. Но не всегда я прахом низким был. Имел я дом, и дорог близким был, и родину имел, и царский сан. Ведь мой отец китайский был Хакан. Венец его над головой моей, престол его был под ногой моей. 12 тысяч городов в стране повиновались и ему, и мне. Была большая свита, войско тьма, и роскошь всех сводившая с ума. Однако же, когда издалека напали на меня любви войска, ни самого явления любви нет, лишь воображение любви, я стал несчастным, и в несчастье дом был вынужден покинуть отчий дом и разлучиться с царством и страной. И все рабы, и знать страны родной, весь мой Китай, тьму тысячный рыдал, когда я край отчизны покидал. Я облачил в печаль отца и мать, чтобы им ее до гроба не снимать. Их небосвод осиротил в тот день, меня же в прах он превратил в тот день. Но раз любовь природою моей была уже во тьме предвечных дней, и на страдания обречен я был, когда еще и нерожденный я был, то на кого поднять упрека меч, и не себя ли на кару мне обречь? Подобных мне хоть 100 раз 100, и тысячи хасровов грозных, что перед судьбой всесильные у рабы. Нет, не рабы, пылинки для судьбы. Я ослабел, уже едва-едва держу калам, и вывожу слова, я много знал, но разум потеряв, стал неучим, все разом потеряв. Все знания стали кучей слов пустых, но вот уже я путаюсь и в них. Последних мыслей свет в мозгу темня, сознание покидает вновь меня. Уже пишу, не зная, что пишу. Простить меня безумного прошу. Прогулку завершает мой калам. Да завершится все на благо вам. Ширин письмо читала, возбудясь, то вскакивая, то опять садясь, то в горе сгорбит, как старуха стан,
то распрямит, воспрянув духом стан, то плачет от тоски по нем, то вдруг от счастья плачет. Жив он, жив мой друг. Потом с многожеланным тем письмом она к Михин-бану вернулась в дом. И обе, радуясь и плача там, вели свой разговор горячий там. Михин-бану, Шапура обласкав, ему большие почести воздав, просила, чтоб Шапур поведал им, как встретился он с другом дорогим. Обрадовался ли письму Фархад? Что на словах сказал ему Фархад? О, весь надежды, как ты хороша! В тот час, когда отчаялась душа, яви мне, Боже, чудеса твои, вложи в основу жизни навои. Когда бы не отчаивался он, надежды, оживляющий закон. Вина мне кравчий, и не отрезляй, надежду потерять не заставляй. Моя надежда и твоя следы, чего достигну я, достигнешь